Приветствую вас, дорогие видеозрители. В эфире канал Вырицкий печник. И сегодня мы рассмотрим с вами тему печь-камин. Отчасти я затрагивал этот вопрос в теме, посвященной каминам, то есть в беседе, посвященной каминам. Но как показали запросы, эта тема нуждается в большем раскрытии. Печь-камин — это народное название отопительной печи с большой топочной дверкой. Обычно в такой печи устраивается прямой ход прямо в трубу, который может позволить владельцу использовать эту печь как камин, то есть при открытой топочной дверке топить ее, и дым не будет попадать в помещение. Печь-камин — это новое явление такое, связанное с тем, что у нас появились на рынке дверки большого размера, позволяющие сымитировать камин. Печь-камин — это очень хорошее на самом деле изобретение. Почему? У него есть ряд неоспоримых преимуществ. Во-первых, это теплоемкая печь. То есть она может являться полноценным отоплением для дома, если она правильно рассчитана по размерам. Вот. И при этом у нее есть функция, которая очень удобна для дачного строительства — большая дверка. Потому что большая дверка, уподобляющая эту печь камину, она позволяет лучевым теплом нагреть зону вокруг печи за короткое время. То есть буквально через 15-20 минут, когда хорошо разгорятся дрова, лучевой поток настолько сильный, что если даже помещение выставшее, то люди могут рядом с печкой находиться какое-то время, пока она не прогреется. Конечно, она при этом не перестает быть кирпичной печью со всеми своими особенностями. То есть она медленно нагревается, медленно отапливает помещение, но при этом долго держит тепло. Вот, и излучает тепло добротное, полезное для тела и души. Вот. При этом эту печку можно использовать с эстетической точки зрения как камин. То есть мы можем открыть и погреть руки, так сказать, у открытого огня. Кто хочет, может пожарить там хлеб или мясо, или еще что-то на шампуре. Вот. То есть у нее расширенный спектр возможностей. Если у нее плохие, ну, так сказать, недостатки, не плохие качества, недостатки. На мой взгляд, у нее единственным недостатком является то же самое, что является ее единственным достоинством. Это дверка большая. Потому что большая дверка с точки зрения топливника, она является тепловой дырой, которая ухудшает процесс сгорания топлива. Вот, то есть у нее, по идее, должно занизиться КПД. Но все-таки здесь надо определиться в приоритетах. Конечно, если вы хотите сделать исключительно отопительную печку, которая бы держала на себя все теплопотери дома, то есть такую рабочую лошадку, то не стоит к ней приделывать
стеклянную дверку, даже небольшого размера, потому что стекло, оно сразу отдает тепло в помещение. Вот. Но если это у вас дачный дом, к тому же, если это не основное отопление, а одно из нескольких, и к тому же все-таки дача, она предназначена для отдыха, а не для постоянного проживания. То есть там момент как раз отдохновительный присутствует в этой печи, я имею в виду. Поэтому, может быть, для дач она очень хороша, и вот этот недостаток, какие-то потери за счет стекла, они компенсируются удовольствием и компенсируются тем, что вы, когда приезжаете на дачу, все-таки она быстрее начинает давать тепло, особенно если она большая. Даже большую печку дольше нагреть. Принцип устройства печи. Печь-камин должна быть устроена, ну, может она быть практически любого размера, если позволяет дверка. Только если вы заказчик, вам надо понимать, что организовать, то есть этот момент такой, организовать перекрытие над дверкой, поскольку дверка горизонтальная, перекрытие организовать над ней надо горизонтальное, пролет чем больше, тем это перекрытие будет более уязвимо. То есть его сделать достаточно непросто, нужна высокая квалификация печника. Вот, и это надо помнить, потому что чем больше дверка, тем должна быть выше квалификация печника, который будет ее перекрывать. Вот, и второй момент касательно этой же самой дверки, что когда делается перекрытие, с двух сторон от дверки должно быть не по пол кирпича, а по целому кирпичу. Иначе конструкция будет слабая и может потом и верх треснуть, и бока тоже начать разрушаться. Поэтому, если вам предложат проект такой, что у вас по бокам дверки по пол кирпича, вот, ширина дверки больше 50 сантиметров, бойтесь, скорее всего, у вас она в скором времени лопнет над этой дверкой. Точно так же сейчас практически все печи, ввиду плохого качества существующего кирпича, вне зависимости от того, где он произведен, футеруется, то есть обкладывается огнеупорным кирпичом изнутри. И выполнить перекрытие изнутри не менее сложно, чем снаружи. Поэтому вот этот вот момент, он, конечно, должен быть на виду у заказчика, чтобы вам там не начали на уголки перекрывать. То есть можно перекрыть на уголки красный кирпич, если он со стороны топки будет защищен чем-то, как-то. Я не буду секреты сейчас выдавать, но этот уголок не должен облизываться огнем, потому что перекрытие на уголки проемов запрещается. Уголок слабнет, провисает и кладка разрушается. Вот. Поэтому будьте внимательны. Чем шире дверка, тем сложнее перекрыть, и тем она уязвимее. То есть в этом место будет постоянного наблюдения. Вот. Что второе? Второе, это то, что если вы хотите пользоваться этим агрегатом как камином, то есть при открытой большой дверке топить, у вас должен быть организован обязательно прямой ход, то есть движение газов по кратчайшей траектории к трубе. Как это организуется, там тоже есть нюансы, чтобы это не задымило в помещении, или там зуб должен быть организован, или труба отнесена на правильное достаточное расстояние. В любом же случае это должно быть специально организовано, то есть, например, прямо над топкой не может быть трубы, иначе в этом случае у вас может задымить в помещении. Вот. Ну а остальное все, в общем-то, это уже больше относится к печи, к печному делу. То есть остальная часть это уже в меру профессионализма печника, она будет
либо у вас быстро накапливает тепло, как печка, либо она будет медленно накапливать, либо она быстро будет остывать, либо медленно будет остывать. То есть тут уже зависит от печника, потому что на самом деле каминного в этом агрегате только величина дверки, которую надо правильно перекрыть и правильно организовать выход напрямую газы, движение газов при работе с открытой дверкой. А все остальное это уже относится к самой печи. Вот. Я общался с печником прямо и косвенно, то есть переделывая его работы, которые делают типа вот таких вот печей. Ну и это, конечно, совершенно бестолковое занятие, то есть изделия, которые работают как камин и не работают как печь. Смысл агрегата в чем? Смысл агрегата в том, что если у вас нет нужды открыть камин, или у вас это занимает непродолжительное время, там 15-20 минут, полчаса, то все остальное время печка может работать в режиме печи, то есть она будет накапливать тепло, она будет отапливать дом, потому что все время, если ее держать как камин, она, конечно, дом вам будет отапливать по остаточному принципу, то есть КПД ее будет резко падать в 2-3 раза. Вот, поэтому, конечно, я думаю, что ни у кого не будет столько свободного времени, сил да и желания каждый день сидеть у камина. Все-таки в больших количествах сладкое надоедает. Поэтому печка должна и как печка быть хорошей, и как камин быть хорошей. То есть знания печника должны простираться и на то, что относится к камину, и на то, что относится к печи. А не то, что делают сейчас. Коробочка, сверху дырочка и спереди дверка. Это, конечно, условно можно отнести к камину, если он не задымит и дверка не вывалится. Но к печи отнести никак нельзя. И это, конечно, к печи камин никакого отношения не имеет. Ну и последнее, что хотел бы добавить в этом случае, что такой агрегат можно сделать в том числе еще и варочный. То есть можно туда же внутрь ставить хлебную камеру. В таком случае это вообще будет очень хорошая вещь, потому что печка с хлебной камерой, да еще и камин, это идеально, я бы сказал так, на данный момент по запросам от пользователей, то есть по тем нуждам, которые имеют современный пользователь, это, наверное, идеальный вариант. То есть и красота, и отопление, и удобство, и еще плюс возможность приготовить пищу. Поэтому в хорошем исполнении печь-камин да с хлебной камерой, это, наверное, является идеальным аппаратом печным, который сейчас может быть у пользователя загородного дома и дачи. Вот. То есть у горожанина, который выезжает на отдых. Ну вот, это все, что я хотел сказать. Если вы хотите получить у себя дома красивую, практичную, прочную, надежную печь, камин, то звоните прямо сейчас по телефону 907 06 50. И мы поможем вам спроектировать, закупить, укомплектовать, разгрузить, построить, затопить и обслужить чудесную печь-камин от Вырицкого печника. С вами общался Дмитрий Зацарный. Всего доброго. До скорых встреч.